Мистер Клиффорд, а раз вы служили на радаре, вы, наверное, там все знаете? Ну, что-то знаю. А можно ли туда как-нибудь скрытно пробраться? Ох, Узи, что-то неладное ты затеваешь. Говорю ж тебе, у стен уши есть. Давай я тебе лучше сказку расскажу. Ну я же не маленькая сказки-то слушать. А ты послушай, а может тебе понравится. В тридевятом царстве, в независимом государстве стояла большая мельница. И молола та мельница муку, да не простую, а цифровую. А чтоб та необычная мельница, ты значит, работала, нужен был ей ветер. Да не простой, а электрический. И дул тот ветер по большим медным трубам, прям из-под земли. И шли те медные трубы от дворца, что стоял в 5 километрах от мельницы-то. А дворец тут был не простым, а атомным. А чтоб те медные трубы-то, значит, не гнили под землей-то, придумали, значит, для них специальный подземный тоннель. А чтоб там у тоннеля-то не лазили всякие мыши-то фиолетово-глазые, поставили в том туннель, значит, 2 двери. Одну в атомном дворце, а другую на мельнице. А были те двери заперты на 2 замка. А код от тех замков знал лишь дверных дел мастер. Вот только со временем-то на мельнице поставили собственный ветрогенератор. А про туннель-то люди-то и подзабыли. А те, кто новенький приходил в те края, так вообще про него ничего не знал. Поэтому стражи у того атомного дворца почти нет. Интересная сказка. А сколько мельников обычно работает на той мельнице? Да, обычно приходит туда один железный дровосек. А там больше-то и не надо. Но только времена-то начались неспокойные. Поэтому вокруг мельницы поставили много стражников. Внутрь они почти не заходят, а делать там им-то и нечего. Спасибо, мистер Клиффорд. Очень хорошая сказка. Андерсон по сравнению с вами отдыхает. А вот и Дэн за тобой пришел. Готовься к своим принудительным работам. Чё за суета? А ты что, не знаешь? Милсон объявил военное положение и всеобщую мобилизацию. Фу, Узи, успел. Ты как? Нормально, пап. Даже лучше, чем дома. Бесплатно кормят и заряжают. Ты знаешь, нас с твоей мамой отправляют в другое полушарие планеты, возводить какую-то подземную лабораторию. Возможно, мы теперь с тобой не скоро увидимся. Как же так, пап? Ну, такова судьба. Мы тебя заберем, как только тебя отпустят. А скажи мне, пап, известно ли тебе вот такое растение? Тут такое сложное название на латыни, я даже прочесть не могу. Что? Что это такое? Да, растение такое. У меня там семена лежат. Ты же знаешь его, пап? Ну, очень надо. Узи, а для чего тебе это растение? Пап, ну ты сам знаешь. В теплице на 9-й грядке вырос большой и упертый сорняк. Вот и нужно с этим сорняком что-то сделать. Говорят, что если посадить вот то растение, что на бумажке написано, то можно будет избежать уничтожения всей грядки. Ну, это растение, как ты понимаешь, было в 2 местах. Одно было высотой 155 сантиметров, а листья были 32 на 82 миллиметра. А корни уходили на 76 миллиметров в глубину. А другое 192 сантиметра высотой, лист 78 на 43, а корень 65 миллиметров в глубину. Спасибо, пап. Буду сажать. Ох, Узи, сажай осторожно, а то тебя саму на всю жизнь посадят. Постараюсь.
Лады, удачи вам там на новом месте работы. Обними за меня маму. Ладно, мы пошли. Дэн, ты меня конвоируешь или я тебя? Веди давай, работать надо. О чем вы с отцом говорили-то? Что за растение? Дэн, не тупи, тебе не идет. Приводи Энна и Ви. Я, наверное, знаю, как попасть на радар, минуя все посты. Может, сразу к ним? Мне комп нужен. Уточнить кое-что на карте. Ладно, я пошел за Эном и Ви. Хорошо. Привет, Узи. Я смотрю, вы тут уже как свои. Чё, снегоходы починили? Да, они оба на ходу. Спасибо за инструмент. Оставь себе. Ну, в общем, я кое-что узнала про этот самый радар. В 5 километрах от радара с другой стороны горы есть атомная электростанция. Говорят, ее почти не охраняют. От нее идет тоннель с высоковольтными кабелями прямиком на радар. С обоих концов тоннеля двери с кодовыми замками. Коды мне отец сегодня сказал. Говорят, внутри радарного комплекса обычно работает только один дрон рабочий. Вся охрана обычно стоит вокруг радара. Так что, если все сделать тихо, то охрана даже не спохватится. Еще я нашла планы станции. Вход в тоннель через машинный зал. Там что-то вроде подвальчика есть. К станции ведет шоссе, так что на снегоходах туда можно без проблем добраться. Это отличный план. Тем более, что своего мы так и не придумали. Энн, обещай мне, что это все только ради предотвращения войны, а не для ее развязывания. Обещаю. Объявлен общий сбор. Узи следует отконвоировать в тюрьму немедленно. Так что, извиняйте, но все на выход. Смотри, вон они, чужаки. Это что, Дэн и Ози с ними? За мной. Дэн, сделай вид, что ты нас арестовал. Понял. Молчать! Я сказал молчать! Руки за голову! Живо! И ты тоже! Брось оружие! Давай, давай! Ну, живо! Дэн, что происходит? Вот, обнаружил теплицу чужаков. Воровали казенные помидоры. Почему Узи без наручников? Наручники приберег для чужаков. А почему? Воздух! Теплицу обоих, а то они задохнутся. Коммуникатор у него забери, чтоб подмогу не вызвали. Да, Дэн, походу тебя спалили. Да уж, мне дороги назад больше нет. Тогда я с вами на радар. И я с вами. Обращаться умеешь? Энн, нас этому здесь с 1 класса учат.
По коням! Так, сейчас давайте срежем через поля, чтобы не ехать мимо нашей базы. А там уже с домами выйдем на дорогу до атомной станции. Как скажешь. Мисс Тесса, мистер Картер, пришло сообщение с Земли. Они отправили к нам 3 корабля. Прибудут где-то часа через 3. Ладно, будем ждать. Давайте пока подготовим взрывчатку для них. Ну, надеюсь, все понимают. Сейчас эти корабли выйдут из гиперпространства и войдут на орбиту Копер-9. Нам придется подлетать к каждому из них и пересаживаться в него через открытый космос. И еще, мисс Тесса, пилотируя дистанционно один корабль с органов управления другого корабля, вы подвергаете риску второй корабль, ведь он остается в этот момент без управления. В случае со шлюпками, пристыкованными к нашему кораблю, это не имеет значения. А вот с кораблями это слишком опасно. Куда он с орбиты денется? Ну, могут возникать неконтролируемые вращения, а в случае метеорной опасности его невозможно будет увести с орбиты. Метеоров здесь сейчас нет. Вращение нам не помеха. В общем, я предупредил. А я вот тут подумал, а откуда на Копер-9 все это тяжелое вооружение? Известно откуда. Осталось от армии эпохи колониальных войн. А почему армия его не вывезла? А его официально и не существует. Официально оно уничтожено в результате боевых действий. Но ведь это же незаконно! Конечно, незаконно. А вы думаете, почему мистер Эллиот нас послал на Копер-9, а не к правоохранителям обратился? То есть мистер Эллиот держал на Копер-9 целый арсенал нелегального вооружения, пока им не воспользовался мистер Милсон? Так и есть. А мистеру Эллиоту зачем все это вооружение? Ну, как вы знаете, у мистера Эллиота есть брат. Его компания тоже занимается разработкой шахт на экзопланетах. Вот они никак и не могут поделить между собой Копер-9. Приходится как-то защищаться. Ясно все с вами. Санта-Барбара какая-то. Ну что, мы дальше не поедем? Не знаю. Здесь, наверное, какая-то охрана должна быть. Только я пока никого не вижу. Очевидно, они все на территории. Но это не военный объект. Там гражданская служба безопасности. Узи, а где этот твой туннель? Вход через машинный зал. Это похоже на вон то здание. Только как в него попасть? Я знаю только коды от дверей секретного тоннеля, а не от дверей этого здания. Замечательно. Какие мысли? Есть план, но не знаю, насколько он вам понравится. Выкладывай. Вы втроем нагло лезете через забор. Естественно, выбегает охрана, задерживает вас, срабатывает тревога. На сигнал тревоги должна прибыть группа экстренного реагирования. Но в силу отдаленности данного района, вряд ли они успеют прибыть сюда быстрее, чем за 15 минут. Зато
Вместо нее прибуду я. Вроде как военное время. А я и по документам военный, и форма у меня соответствующая. В общем, от имени военного штаба я настаиваю на вашем допросе. Вы говорите, что хотели попасть в секретный тоннель. Я начинаю возмущаться. Мол, что за безобразие? Да как у вас тут система безопасности работает? Покажите, мол, что у вас тут надежная защита в таких случаях. В результате они сами нас проводят к этому туннелю. А там уже избавимся от охраны и уходим через секретный тоннель. Мудро. Только не надо никому говорить про секретный тоннель. Если про это узнают, то со стороны радара нас уже будут ждать. Вместо этого давайте говорить, что мы идем, скажем, устраивать диверсию в машинном зале. Оказавшись там, разбиваем все камеры, вскрываем еще какие-нибудь ворота, чтобы запутать следы, а сами уходим в секретный тоннель. За нами не пойдут. Про секретный тоннель никто не знает, и на картах его нет. А ты тогда откуда про него знаешь? Я знаю тех, кто знает про него. Стрёмный план. Ну ладно, авось сработает. Тогда приступаем. Я подъеду ближе ко входу, а вы лезьте через забор. Стой, стрелять буду! Бросить оружие! Всем лицом в снег! И лизать! Я сказал лизать! Я сказал на снегу лизать! Руки за спину! Наручники свои дайте! Дэн Нортон, представитель военного штаба. От вас получен сигнал тревоги. Что произошло? Трое нарушителей проникли на территорию станции. Мне нужно задать им пару вопросов. Разрешите пройти? А вы 101 приехали? Военное время. Мобилизация. Людей не хватает. Ясно. При них было какое-нибудь оружие. При них были винтовки. Вот. Дайте-ка сюда. Гражданским не положено такое оружие. Итак, вы проникли на территорию режимного объекта. Что вы замышляли? Мы шли в машинный зал. И что вы там забыли? Хотели совершить диверсию. Какую еще диверсию? Вывести из строя турбину. А что, у вас в машинный зал так легко попасть? Вы понимаете, мы живем в военное время. Вы понимаете, вы охраняете стратегически важный объект. У вас в этом машинном зале хотя бы камеры есть? Есть, конечно. Сколько? 100. 100 камер? А, нет, 3 камеры. 3 камеры на весь машинный зал? Не маловато ли? Так просматривается за все. А почему же туда какие-то злоумышленники ломятся? Ну ведь задерзали же. Может, вы там двери не запираете, поэтому они туда и ломятся? Исключено. А если я проверю? Проверяйте. Ну-ка, давайте проверим замки, а то распустились тут. Пошли, пошли. И вы тоже. Покажите, куда вы там пытались пробраться. Так,
А почему вы всей толпой-то идете? У вас что, работы нет? Где ваше рабочее место? Там. Вот, идите и работайте. Мне одного сопровождающего достаточно. У нас там все по уставу. Все двери заперты. Это мы сейчас проверим. Вот видите, закрыто. Ну и куда? Вы хотели проникнуть? В машинный зал. Каким образом? У нас есть карточка-ключ. И где она? В кармане. Обыщите ее. Я подержу. Значит, выпало. Наверное, там, в снегу. Откройте-ка ворота. Засем. Что там за ними? Это единственные двери на пути в машинный зал. Нет, конечно. Вот А там что? массивный зал. Ну-ка пройдем. Открывайте. Дверь на сигнализации. Мы ее можем временно отключить и проверить замки. Не положено. Здесь я решаю, что положено, а что нет. А вы все кто такой тут командуете? Оружие на землю. Живо! И ключи от наручников тоже бросай. А теперь пошел нахрен. Ну и что ж ты его не дожал? Дверь-то открыть. Уже бы не получилось. Ну и что мы теперь будем делать? Секундочку. Откуда ты узнала код? Опыт. Они сказали, тут 3 камеры. Вон одна. Вижу вторую. А вот третья. Вон он, спуск в подвал к тоннелю. Там вторые ворота. Кто-нибудь, распахните их. Пусть думают, что мы туда ушли. Ну, это растение, как ты понимаешь, было в 2 местах. Одно было высотой 155 сантиметров, а листья были 32 на 82 миллиметра. А корни уходили на 76 миллиметров в глубину. Узи, ты уверена, что этот туннель идет на радар? Уверена. У нас фонарик-то есть? Есть, конечно. Он и у тебя есть. Ну, иди тогда первым. Войдите.
Мистер Милсон, сэр, полчаса назад на нашей атомной электростанции номер 1 была совершена попытка диверсии. Злоумышленники проникли в машинный зал станции и хотели вывести из строя оборудование. Сейчас станция работает в штатном режиме. Специалисты обследовали машинный зал станции, но никаких следов диверсии не обнаружили. За исключением скрытых дверей и выведенных из строя камер видеонаблюдения. Злоумышленников было 4, и я вам направил фото с камер видеонаблюдения. Все дроны. Среди них были Дэн Нортон, Узи и 2 чужака с земли. Очень интересно. Их задержали? Никак нет, сэр. Им удалось сбежать в неизвестном направлении. Погодите. Вот же они у вас в наручниках стоят. Сэр, охрану станции обвели вокруг пальца. Злоумышленники инсценировали проникновение на территорию станции, а когда их задержали, на сигнал тревоги к ним прибыл наш Дэн Нортон. Далее показания охраны расходятся, но в результате все 4 злоумышленников проследовали до машинного зала станции, вывели из строя его систему видеонаблюдения, после чего скрылись в неизвестном направлении. Предположительно, вышли через 2-й выход из машинного зала куда-то на территорию станции. А что у нас от этой электростанции питается? Пара заброшенных шахт и поселений вокруг. А радар у нас часом не от этой электростанции питается? Они ж тут в 2 шагах друг от друга. Насколько я знаю, нет. У радара свой собственный источник питания. Странно все это. А что с пропавшим отрядом? Их обнаружили живыми в теплицах. Они героически вступили в неравный бой со злоумышленниками. В бою они лишились дыхательного оборудования и средств связи. Изнемогая от недостатка кислорода, они добрались до теплиц и укрылись в них. Тоже мне армия.